базилик. Лучшая трава для улучшения памяти – розмарин. Лучшая трава для уменьшения вздутия живота – мята. Лучшая трава для расслабления – лаванда. Лучшая трава для здоровья почек – петрушка. Лучшая трава для укрепления иммунитета – орегано. Лучшая трава для детоксикации организма – кинза. Лучшая трава для улучшения качества сна – ромашка. Лучшая трава для здоровья пищеварительной системы – укроп. Лучшая трава для улучшения контроля сахара в крови – пажитник. Лучшая трава для повышения уровня энергии – женьшень. Лучшая трава для здоровья дыхательных путей – тимьян. Лучшая трава для укрепления здоровья костей, кожи и волос – моринга. Лучшая трава для поддержания гормонального баланса и снижения тревожности – ашваганда.